Здесь нашли, да? Мы где-то нашли газ. Это машина как два в одном. Это так классно. У тебя есть и газ, полный бак, и бензин. Вообще шикарно. И, в принципе, расход был небольшой. Так, ну что? Кто дали? Человек, подам. У тебя є монет? Позолоті ручки. Ну, знаєте, я сподіваюся, що ввечері в нас буде краще. Також будуть пуски по Куп'янську